Добрый день, уважаемые друзья! Мы вновь на кухне PR-бара и рассказываем вам вкусные истории. Сегодня мы с вами приготовим лосось с яйцом пашот и печеным помидором. Я уже рассказывал в предыдущих сериях про наш лосось, то есть как мы его солили, то есть вот он вот такой. Здесь мы его еще промариновали в свекле, то есть он у нас еще мало того, что взял вкус свеклы и приобрел вот такой вот свекольный красивый цвет. Начнем мы с помидора, то есть мы обожгем и замаринуем помидор. Для этого нам понадобится помидор и вот такая вот газовая горелочка. Можно запечь в пароконве-томате, в нашем случае мы это делаем вот так. Мы его хорошенечко обжигаем, потому что не всегда помидор попадается вкусный, сладкий там и все такое. В данном случае мы, приготавливая его, даем его уже вкус, мы уже 100% будем с вами понимать, что это мягкий, сочный, хороший помидор, ну и со вкусом костерка. Прям не бойтесь, обжигайте его, чтобы у него прям вот такой вот черненький встал. С него очень хорошо потом отойдет кожура. Все, помидорчик мы обожгли, и мы тут же его опускаем в холодную воду. И у нас, посмотрите, как сходит с него кожура. Все, мы с вами сняли с помидора шкуру, и мы его начинаем мариновать. Я его нарежу такими крупными слайсами, вот так вот. Перчик. Прям не жалеете перчика. Перчик вкусно, смесь перцев. Соль. Я добавляю свежий тимьян. Очень хорошо базилик свежий. Ну, какая-то трава, то есть здесь, ну, уже на ваш вкус, на любителя. Свежий чеснок. И оливковое масло. Все, мы соединим все наши продукты. Чесночок, тимьян. Мы с вами готовим яйцо пашот, поэтому что я сделал? Водичка у нас закипает, я делаю немножко поменьше огонь, потому что я буду делать воронку. Я яйцо скинул вот на такое ситечко, чтобы с него ушла лишняя влага, потому что если будет жидкость, то есть яйцо может не получиться. И еще немножко поменьше я делаю наш огонь, то есть раскручиваем воронку. Кто-то добавляет уксус, когда варят яйцо пашот. Я просто подсолил водичку, можно без подсоленной водички. И опускаем наше яйцо. Наше яйцо готовится, то есть вот вы видите, я буквально выключил водичку, то есть она вот такими легкими этими. Буквально 2 минутки, и яйцо будет готово. У нас получилось шикарное по своей форме яйцо пашот, как и нужно. Мы его вытаскиваем аккуратненько на тарелочку. Все, наше яйцо готово. Мы продолжаем с вами готовить наш вкусный лосось пашот. Помидорчики у нас промариновались, и мы в серединку вот такой вот целый кругляшок помидорчика кладем. Берем авокадо. Я прям ложечкой вот так вот вытаскиваю его с кожуры, поддевая. И вот такой вот у нас получился с вами авокадо. Подсолил я немножко. Дал немножко перца. И я хочу обжечь его горелкой. То есть я его обжигаю. Кто-то авокадо жарит на сковородке. Ну, у нас сегодня тема печеная. Вот мы и помидорчик с вами сделали в таком же стиле, да, приготовили. Ну, также сделаем и авокадо. Мы подготовили наш авокадо, замариновали, обожгли его. Теперь мы его нарезаем. Нарезаем вот такими вот полуколечками.
И укладываем на нашу уже тарелочку, где у нас помидор. Это наш кижуч слабосоленый, маринованный со свеклой. То есть мы его нарезаем вот такими вот слайсами. Он, видите, на срезе получается сверху как от свеколки, да, подкрасился, ну и вкус взял, а внутри оставил свой естественный цвет кижуча. И выкладываем на тарелочку нашего кижуча. Я думаю, что 3 вот таких вот слайса будет нам предостаточно. Кижуч у нас есть. Я возьму еще немножко нашего масла, которое у нас остался от маринада, чтобы полить, потому что, ну, это правда вкусно, и чеснок, и травки. То есть я подмариную прям еще раз все это, и лосося нашего, и авокадо. Запах, конечно, обалденный. И отправляем мы к нашему кижучу пашот. Вот так вот прям сверху мы его кладем пашот. Мы даем масло петрушки. И мы даем, конечно, нашу микрозелень. Здесь можно добавить любую из микрозелень. Кто-то может добавить салат листовой, дав там руккола. Очень хорошо сюда руккола подойдет. Наше блюдо готово. Мы ждем вас в гости на кухне PR-бара. Приятного аппетита. Лосось с яйцом пашот, печеным помидором и авокадо.